Интересно, Андрей, а кто вот чаще всего заказывает вот печи? Это какой возраст? Ну, возраст уже как бы, Ну, молодых особо нет, да, такого? Да, ну молодые еще они не пришли к этому. Обычно он уже после 40. И камин это же самое. Да, после 40 камин, да, потому что кто-то относится к вот камин, это как статус. Но это действительно статусное изделие, все, да. Вот, поставил, это его угол. Вот мужчина, да, вот у каждого мужчины должен быть свой угол. Вот он сел здесь, уголок, это и он растопил, сидит. Кто-то там посидел, чаю попил, кто-то на коньячку, кто-то свой. Он человек сидит, отдыхает. Это его камин, это его друг. Это его друг. Печь, да, она, как говорится, женского рода, она кормилица, дает тепло.